Здравствуйте, дорогие друзья, гости и подписчики моего канала. Меня часто спрашивают, как я сохраняю хризантему шаровидную или мультифлору, как ее еще называют, на зиму. Дело в том, что в моих условиях она в грунте у меня практически не зимует. Нахожусь я в Московской области. А в этом году было такое холодное лето и холодный май тоже, что у меня, вот, к сожалению, сейчас уже конец октября, она так и не зацвела. Хотя, в принципе, уход был соответствующий, растет она на достаточно теплом и солнечном месте. Что же я сейчас с ней делаю, как я ее сохраняю на следующий год, чтобы также посадить. Хотя выращивать в следующем году я буду ее немножко по-другому. Вот смотрите, сейчас я откапываю корни, выкапываю их с достаточно большим количеством земли. И сейчас я вам покажу, как я их дальше сохраняю. После того, как я выкопал куст хризантемы мультифлора, я ее сажаю в ведро. Пересаживаю в ведро емкостью 12 литров. Это обычное техническое ведро, которое продается в строительном магазине. Единственное, что обязательно я в дне делаю несколько дренажных отверстий с помощью дрели. Это важно. Далее, смотрите, этот кустик я оставляю в теплице. Я заношу его в теплицу. Обязательно немного поливаю. Если земля слишком сухая, полить надо достаточно обильно, но не залить, потому что гортензия боится замачивания корней, поэтому дренажные отверстия у ней обязательно должны быть в емкости, в которой вы ее будете выращивать или хранить зимой. Сейчас в теплице у меня есть еще примерно, как минимум месяц здесь тепло, обычная поликарбонатная теплица, и я надеюсь, что эта гортензия у меня еще зацветет. Вот смотрите, неделю назад я также выкопал хризантему, и она уже у меня начинает цвести. Это та же самая хризантема, что я вам показывал сейчас на грядке. Но эту хризантему я уже прикопал в землю. Здесь у меня росли на этой грядке помидоры. Помидорную ботву я, конечно, уже давно убрал. И сейчас я сюда подкапываю, прикапываю вот эти вот ведра с хризантемой. Чтобы зимой корешки не вымерзли, обязательно надо емкость с хризантемой прикопать. Вот смотрите, сейчас пока здесь у меня стоит она не прикопанная, вот таким образом в наших условиях не перезимует, потому что земляной ком промерзнет и растение погибнет. Оставлять просто так в емкости, в горшках хризантему нельзя. Обязательно надо ее в землю прикопать. После того, как ударят достаточно такие серьезные морозы, это будет, наверное, уже в конце ноября, я, конечно, эти кустики обрежу с небольшим пенечком, может, сантиметров в 2-3. Я это все срежу и удалю. И таким образом она у меня будет всю зиму здесь находиться. Я также еще сверху обязательно укрою места, где у меня будут храниться, зимовать ведра с хризантемой. Обязательно укрою в 2 слоя агроспаном 60 плотности, чтобы также не подмерзли верхние почки, которые в следующем году тронутся в рост. Находясь в теплице, хризантема трогается в рост очень рано, буквально как солнышко начинает припекать в теплице, появляется положительная температура, и это растение начинает вегетировать. Всем большое спасибо за просмотр. Если у вас остались вопросы, задавайте их в комментариях, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить мои новые видео.